Международный праздник, посвященный спортивной игре шахматы, отмечается ежегодно с 1966 года 20 июля. Прототипом шахмат была индийская игра Чатуранга, а уже в 9-10 столетии она появилась на Руси. Шахматы развивают память и логику, однако такой почет деревянным фигуркам достался совсем недавно. В старые добрые времена церковь объявила игру изобретением дьявола и приравняла к азартным развлечениям и пьянству. Интересно, что русские люди, видимо, великие стратегии и мыслители. Ведь с 1948 года чемпионами в шахматах были исключительно советские игроки. Сегодня мы поздравляем их с Днем Шахмат! Ежегодно 20 июля во всех уголках планеты, где любят игру в шахматы, празднуется День шахматиста. В нашем Каслинском районе тоже есть фанаты и любители этой игры. Игра эта очень полезная, она развивает память, логику, внимание и мышление. Хочется пожелать нашему шахматному клубу, чтобы у них было побольше встреч и турниров, чтобы они привлекали к своей игре детей и молодежь, и, наконец, чтобы они обрели комфортное здание для занятий.